Воды нам дайте, хлебушка нам привезите. Ни света, ни воды, ничего нету. Бензин на генератор нужен. Да, потому что сегодня последний день я отдала на 5 литров бензина, и все. Огурцы, помидорчик уже пойдут сейчас. Кабачки, картошка, лук, чеснок, все свои. Ну да, ну еще гуманитарку давали. У меня же получается, я и не пенсионер, и не инвалид, и не то. Раз в полгода мне давали гуманитарку. Ну вот еще оставил, вермишельки сварил там и... Нормально, ничего, протянет. Кашу варю, жиру налила трошечки все. Нормально. 25 литров варю. Денег-то нету. Я вот сколько же, как муж умер три года, а я ж тут сама. Не, не это самое, работаешь нету, нигде ничего. А за что ехать? И куда? Поедешь и назад приедешь. Дроны улетают. И сегодня два раза уже лупануло вот где-то. Ну, очень страшно.